Вот зона мангала. Сюда будет ставиться еще гранит и мангальная вставка. Вот это зона гриля. Здесь будет гриль газовый стоять. Будет плита и мойка. Вот так вот мы сделали перила. Это горбыль, обработанный, и лиственница. Стоечки. Стропильная система открыта. Все видно. Вот видите, аккуратненько все подогнано. Все очень сделано на профессиональном уровне. Все зашлифовано. Фасочки сняты везде. Все очень аккуратненько. Вот такой вот горбыль. В таком стиле. Это зона барбекю. Точнее, мангала. Сюда ставить будет гранит здесь. И потом вставка еще. Сейчас пока вот в таком это все виде. Вот зонт висит. Вот такая вот тут обстановка. Вот такие вот беседки мы делаем.